Друзья, всем привет-привет! Меня зовут Таня. Рада вас видеть на своем канале. Сегодня будет такой необычный влог. Скоро же Новый год будет, поэтому хочу сделать к Новому году новую декорацию. Камин. Вот такую коробку в магазинчике нашли. Нам понадобится, в общем, такая коробка. Канцелярский нож. И пистолет. И еще одна деталь. Сейчас покажу. Пенопласт. Из-за него мы нарежем квадратики и будем обклеивать нашу коробку. А потом все это покроем акриловой белой краской. Так что не переключайтесь. Будет очень интересно. Ребят, мы уже прилично сдвинулись с места. Сейчас я вам покажу, что мы сделали. Во-первых, мы заделали в этой коробке дырку картоном. Вот. Я взяла на белой бумаге, нарисовала вот такое вот, в общем, пламя и сделала черный фон. И, в общем, вот эту вот раскрашенную картину я вклеила вовнутрь нашего камина. Вот такая получилась красота. Теперь мы нарезанный наш пласт, пенопласт, будем, мы решили сделать такие квадратики. Сейчас мы будем горячим пистолетом наклеивать вокруг вот этой арки, декорировать будем. Вот. А вот здесь у нас будут уже идти побольше кирпичики. Ну, в общем, сейчас вам все покажу. Оставайтесь с нами.
Ребят, далее мы приступаем делать, подготавливаем платформу, на которой будет стоять наш камин. Будем тоже сейчас на нее клеить эти кирпичики из пенопласта. Ну что? В общем, сейчас покажу вам все. Вот это вот платформа. Сейчас я ее буду обклеивать кирпичиками. Ну что, ребят, теперь приступаем к покраске. Нашего камина. Такой камин у нас получился. Красивенький, беленький. Ребят, ну что, камин готов. Оставили его, чтобы он у нас подсохнул, потому что акриловая краска, она еще не высохла. Ночью будет у нас он подсыхать. Вот. А в следующем влоге я уже вам покажу, как мы его украсим, сделаем декор внутри, там будут лежать дрова. В общем, продолжение этого видео еще будет в следующем влоге. Так что не забываем подписываться на мой канал, ставить лайки и писать комментарии. Все, всем пока-пока, до новых встреч!